К другим темам. Этот год юбилейный для полиметаллического холдинга «Селегдар». Почти полвека минуло с момента его создания, но именно сейчас предприятие показывает самые рекордные результаты. Сюжет Руслана Павлова. Золотодобывающая компания «Селегдар» в 2019 году продемонстрировала значительный рост добычи золота. По данным предприятия, его производство выросло на 9% до рекордных 6,6 тонн. Более 90% драгоценного металла добыто из алданских недр. По якутской группе мы в этом году сделали 21 миллион кубов горной массы, добыли 7,5 миллионов тонн руды, из них переработали 7 миллионов тонн руды. По Якутии мы выпустили 5 тонн 970 килограмм золота и в общем по группе получили 6,5 тонн золота. Успехи компании связаны не только с расширением производственных мощностей, но и с изменением кадровой политики. С прошлого года в «Селегдаре» начали практиковать вахтовый метод работы, что позволило привлечь квалифицированных специалистов и повысить уровень производства. В текущем юбилейном году «Селегдар» выходит на новые рубежи производства. В 2020-м будут введены в строй ряд объектов, продолжится работа над проектом ГРК «Хвойный», где компания планирует возвести вторую золотоизвлекательную фабрику. Меняем оборудование, мы, начинаем планировать новые объекты. Мы в этом году закончим объект по Самолазовскому, это печь по термической обработке упорных руд. В этом году мы продолжаем планирование и проектирование фабрики «Хвойная». И сейчас ведем переговоры с многими компаниями по подбору оборудования, по подбору технологий. К реализации крупных проектов «Селегдар» привлекает зарубежных партнеров, которые готовы поставлять современное качественное оборудование. Это строительство новой фабрики. Для этой фабрики компании «Селегдар» необходимы мельницы полусамоизмельчения и шаровые мельницы. Мы уже обговорили полностью всю технику, что для нас очень интересно, то, что компания «Селегдар» заинтересована в самой актуальной и новой технологии, которую мы можем поставить. Темпы и наращивание производственных мощностей компании создают все предпосылки не только выполнить плановые обязательства этого года, но и превысить установленные показатели. Руслан Павлов, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан.